Привет, Настенька. Поздравляем тебя с днем рождения. Очень странно. У меня же не должно было остаться конфет. Ведь билетов было столько, сколько и конфет. А раз одна конфета осталась, это значит... Это значит, что ее надо съесть! Нет, это значит, что кто-то не пришел. А ведь ты прав! Надо срочно поискать того, кто не пришел. Ой! Я никого не вижу. Я тоже. Смотри, вот кого не хватает. Сидит себе, значит, дома. А мы тут ищем, кому отдать конфету. Ну и что ты сидишь? Давай иди скорее сюда, пора веселиться. Ничего не получится. Почему? Мы забыли сказать волшебное слово. Точно, забегались и забыли. Итак, внимание, фокус-покус, тру-ля-ля. Ого! Привет, я Клёпа. А я Тёпа. Вот твоя конфета. Спасибо. А она что, настоящая? Её что, можно съесть? Конечно! А ещё я расскажу тебе один секрет. Если ты захочешь ещё, то просто скажи фокус-покус, тру-ля-ля и хлопни в ладоши. Ведь это волшебный парк аттракционов. Ну, чего ж мы стоим? Бежим скорее в парк. За мной! Вперед! Ого, какое огромное! Беги, катайся! Повеселись как следует! Привет! А почему ты грустишь? Я очень хочу покататься, но боюсь одна. А давай вместе. Давай. Держи. Здорово, что мы пошли вдвоем. Ага, очень здорово. А смотри, какие большие горки. Пойдем потом туда. Пойдем. Мне уже совсем не страшно. Поехали скорее. Мне страшно. Тёпа, мы приехали. Открывай глаза. Здорово мы покатались. Мне так понравилось. И мне понравилось. Так было весело. А вот Клёпа и Тёпа. Вы чего так на горках кричали? Мы чуть не оглохли. Нам было ужасно страшно. А нам ужасно весело. Эти горки так кружили, кружили и закружили. Ой. Ой, а что с ним случилось? Надо его освежить. Не помогает. Сейчас повторим. Дождик, дождик! Ой, какие красивые! Может, покатаемся? Ага, давай. Вот это здорово! Смотри, вон там воздушный шар. Пойдем посмотрим. Пойдем. Стой, стой! Вернись немедленно назад. Что это? Смотри, это же клоуны. Ой, какая милая обезьянка. Иди, я тебя поглажу.
Ой, фу. Сбежала. Наша дрессированная обезьянка сбежала. Она утащила мою кепочку. Ой, какой ужас. У нас совсем нет сил бежать дальше. Помогите нам вернуть нашу обезьянку. Ой. Сейчас я ее догоню. Ждите меня тут. Ага, попалась. Ну, погоди, у меня. Эх, убежала. Вот, по делам тебе досталось. От клоуна сбежала, кепку чужую утащила. Куда бежишь, не смотришь. Ужасное поведение. А теперь пойдем назад. Тебя Клёпа и Тёпа ждут. Не грусти, вернется твоя кепочка. А хочешь конфету? Хочу. А вот и твоя кепочка возвращается. Вот спасибо за возвращение нашей проказницы. И моей кепочке. Клёпа, Клёпа, мне кажется, мы кое-что забыли. Забыли? Ну, конечно, забыли. А что вы забыли? Поздравить тебя с днем рождения! Ведь тебе сегодня исполняется 3 года. А где же торт? Ого! А свечи? А теперь загадывай желание и задувай свечи. А подарок? Вот и твой подарок. Спасибо большое, Клёпа и Тёпа. Мне очень понравилось у вас в парке. Да, у нас в парке всегда очень весело. Приходи еще в гости. А теперь пора прощаться. Как жаль. А хочешь отправиться домой на воздушном шаре? Конечно, хочу. Тогда фокус-покус, тру-ля-ля. До свидания. До скорой встречи! Пока! До скорой встречи! Пока!